Всем привет от Лаймусенка! Сегодня будем декорировать камин. Кому интересно, приятного просмотра! Для начала нужно освежить камин. Для этого мы его покрасим белой акриловой краской. Раскладываем гирлянду. Хорошо фиксируем. Расправляем все веточки, делаем более пушистым. Декорируем огоньками. Гирлянду украшаем шариками. Начинаем расставлять декор. Ставим декоративные елочки. Не забываем о подсвечниках. Украшаем елочку. Все игрушки на елке ручной работы сделаны мною. Чуть не забыла, здесь не хватает носков. Украшение камина готово. Не забудьте поставить лайк и подписаться на мой канал. Все, пока!